Мегамол Ратушняк Игорь Давайте без номеров, тут полная путаница Слюсаренко Сергей Ордынский Олег Музыченко Роман Фалатюк Святослав Шалены Володимир Ратушняк Алексей Виталий Хоменко Вратарь Студенский Сергей Синий колер хоккейной формы. И со Спартаком, по ходу, уже будем разбираться. Руслан Кулик на откидание. Спартак, и поехали. Три периода по 15 хвилин. И вижу Александр Зубик в складе Мегамола. Никита Левченко в свитере и Тирас. Так что будут еще добавления, исправления по ходу игры. Спартак шайбы. Сашинский Володимир. Ворота сдвинуты. 0-0. ему цикавые игры и главное, без травм. Без травм. Чат працюет. Если запитание, будь ласка, по мере возможности. Кидок! Счастливый Максим, номер 7, Першаланков в команде «Спартак». Коваленко Евген номер 12. И это что? Перша шайба. Перша шайба. 1-0. Спартак попереду. Узнайте, кто забросил Валентин. Так все быстро, что мы даже еще... Маргун Евген. Автор заброшенной шайбы. Номер 13. Маргун Евген. Команда Спартак. На первой минуте первого периода. Так, друга Ланков, Роман Рева, Спартак, номер 54. Денисенко Юрий, номер 91. Шатохин, Сергей и Влад. 67 -й и 33 -й. Влад. 33 -й номер. Но буквально штурм. С шайбой. Сергей. О! Коваленко Олег. Бораталь, Старожук Олег, номер 71. Вот частично запомнился.